пророк. С тех пор, как вечный судья мне дал всеведение пророка, в очах людей читаю я страницу злобы и порока. Провозглашать я стал любви, и правды чистые учения в меня все ближние мои бросали бешено каменья. Посыпал пеплом я главу, из городов бежал я нищий, и вот в пустыне я живу, как птица, даром Божьей пищи. Завет предвечного храня мне тварь покорна там земная, и звезды слушают меня, лучами радостно играя. Когда же через шумный град я пробираюсь торопливо, то старцы детям говорят с улыбкой самолюбивой: «Смотрите, вот пример для вас. Он горд был, не ужился с нами, глупец, хотел уверить нас, что Бог гласит его устами. Смотрите ж, дети, на него, как он угрюм и худ и бледен. Смотрите, как он наг и беден, как презирают все его».